усиление нашей позиции. Этого я не вижу. Какие еще есть вопросы? Вопрос такой, почему депутатами не следственная группа Верховной Ради по Крыму, по тому, как он сдавался? Значит, расскажу. Я три месяца работы депутатом. Хочу вот честно поделиться с вами информацией. Себя парламентария начал ощущать примерно месяц назад. До этого я себя ощущал как командиром добровольческого подразделения, мотался с хлопцами на передовую, защищал, требовал отставки Муженко, то есть я не мог понять правила игры, по которой наше играет государство. А потом я обратил внимание, что эту следственную комиссию и по Крыму, и по Иловайску, и от ответственности требую вообще-то уже один я получил. Потому что очень многие хлопцы, которые об этом говорили, их все уже устраивает. Но по многим кто-то понимает, что лучше не ссориться, потому что за этими людьми стоят другие некоторые силы. Поэтому Следственная комиссия создаваться будет, но сейчас реально никто в Верховной Раде этим заниматься не будет, кроме 70 максимум человек, которые независимы ни от одного политического клана в стране. Это Самопомич и еще человек 30 разных фракций и внефракционных. Все остальные люди так или иначе имеют отношение к тем, которые должны за это сидеть. Да. Поэтому ничего не будет. Сразу говорю. Сейчас. Это первое. Второе. По поводу комиссии по Эловайству. Была такая комиссия в ради предыдущего созыва. Она четко дала свои высновки. То есть виноват начальник Генерального штаба и министр обороны, те, кто над ними покрывает системно и мешает следствию. И все это привело к серьезнейшим изменениям в государстве. И апатией общества, и минским соглашением. А Беловайск это не просто преступление, это системное ряд преступлений, начиная от необъявления военного положения после Крыма и далее, далее, далее. И что? К сожалению, у нашей власти, реальной власти в стране, продолжают оставаться финансово-промышленные группы, те же самые, я прошу прощения, кроме, которые были при Мурковиче, которые являются владельцами большинства средств массовой информации. Поэтому не важно, что происходит, важно, как это показывает. Сейчас система восстановилась. И те редкие патриоты, которые есть в правительстве, президент тот же, в Верховной Раде, они вокруг, находятся внутри большой системы, точно такой же, которая была и при Минуковиче. Ее нужно изнутри постепенно ломать. Она сопротивляется. Вот суть процессов, которые происходят. Все знают виновника Лепина Пойлы вот Один из первых генералов они империи занимаются в пяти Смотрите, я вам расскажу, как происходят вот эти вот расследования.